Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем большое спасибо за то, что следите за новыми выпусками и, конечно, за нашими прямоэфирными встречами. Юлия Латынина на связи прямо сейчас. Юлия, приветствую вас. Здравствуйте, Александр. Да, друзья, всем большое спасибо за то, что вы присоединяетесь к разговору. Действительно, есть о чем поговорить. У нас Абу-Даби пролетело, да, пролетело, хочу сказать, как фанера над Парижем, но нет, все-таки определенные итоги этого Абу-Даби присутствуют, они на месте, есть 157 на 157, обменяли, и прям вот так сразу, синхронно, как Витков сказал, сразу пошли обмены, уже есть первые комментарии, с российской стороны, с украинской, будем все обсуждать. Зеленский распотушничался, говорит, Капустин Яр атакуем, Фламинго, сейчас там вот запускаем в ту сторону. Да и вообще, как бы уже особенно никто не обращает внимания на страдания людей жуткие, на вот эти обстрелы энергетики, на то, что будет отключение, не будет усиливаться, каким образом. Кажется, проехали. Эта вся паника была, ну, как бы, пытались ее разогнать ровно к контактам, да, к переговорам. Значит, друзья, ввиду этого опрос нашего сегодняшнего эфира, он звучит так. Как вы оцениваете новый раунд переговоров в Абу-Даби? И варианты ответов. Я разочарован, ждал большего. Я рад, максимально возможный итог. Обмен, как бы контакты, все на мази, все идет. Это хорошо, что вообще все не закрылось, собственно, не прикрылось. Третий вариант. Доволен, ничего другого и не ожидал. Тут как в хорошем, как в плохом смысле. Если довольны Абу-Даби, так и голосуйте. Ну, еще один вариант. Теперь понятно. Всем все понятно. Ситуацию решит фронт. Вот такие 4 варианта. Конечно, они там друг другу мало противоречат, некоторые перекликаются, но тем не менее они вот такие. Может, у вас есть 5-й вариант, или остановитесь на этих 4. Довольны Абу-Даби? Юлия? 4-й вариант. Ситуацию решит фронт. Не в том смысле, что это будет война, в которой будет одержана стопроцентная решающая победа, а в том числе, что в том смысле, что в конечном итоге именно ситуация по линии фронта будет и та скорость, с которой продвигаются российские войска, и количество усилий, которые они на это затрачивают, будет определять ситуацию на переговорах. Угу, то есть все решает фронт. Но смотрите, тогда нужно же четко понимать, о чем эти переговоры. Ну, вот давайте так как бы порассуждаем. Ради обмена, ну, у меня, как у гражданина Украины, есть прям серьезная претензия. Так, а что ж вы Ваньку валяли со Стамбулом и не согласовали все это в августе месяце? Ведь по большому-то счету смысл, да, трехсторонней этой встречи, чтобы договориться о двухстороннем обмене. Смотрите, обмены– это хороший, очень хороший способ показать, что, дескать, мирный процесс продолжается. И в этом смысле очень хорошо, что людей меняют. Потому что, кстати говоря, это в войнах во время, пока продолжаются войны, чтобы меняли людей, это продолжается, это случается чрезвычайно редко, как мы знаем. Да именно чтобы продемонстрировать, что есть какой-то результат, хотя на самом деле результата никакого нету. Давно уже есть не мир, а мирный процесс. Я об этом уже говорила. Мирный процесс– это потому, что Трамп, видимо, действительно с самого начала уже год как хочет мира. Он хочет мира не потому, что он такой хороший или потому, что вот страдания людей их надо прекратить, а потому что он справедливо полагает, что это может кончиться как Афганистан. Поражение будет записано всеми демократами на него, и, соответственно, он хотел бы уберечь Украину от поражения. Поскольку э, сторон в всем этом политическом уравнении, по крайней мере, 4, то есть есть, с одной стороны, Россия, которая имеет сейчас стратегическое преимущество, и поэтому, чтобы она прекратила войну, ей нужно какие-то достаточно серьезные уступки. Не то, что она совсем не заинтересована прекратить войну, просто это называется «назовите свою цену, покажите товар, какой у вас товар на столе». А Россия, как я понимаю, в Анкоридже, по формуле Анкориджа, Трамп и Путин более-менее договорились, и договор заключался в том, что Россия получает остатки Донбасса, а Трамп
В оплату за это, в оплату за, получает Запорожскую АЭС, которая не то что сильно ему нужна, но приятно принести какую-то свининку домой и сказать: вот я не зря старался. Соответственно, эти договоренности были сорваны, с одной стороны, европейцами, которым выгодно, чтобы война шла до последнего украинца, а с другой стороны, Зеленским, которому тоже выгодно сидеть на внешнем общаке и сохранять власть, пока есть внешний общак и пока есть власть. Потому что понятно, что как только война прекратится, и общак, и внешний общак, и власть кончится. Соответственно, после этого все это превратилось в, во-первых, имитацию мирных переговоров, то есть тот самый мирный процесс, которым всегда занимается бюрократия. А во-вторых, что гораздо важнее, и мало кто замечает, это превратилось в непосредственные переговоры России и США, в которых Украина вынесена за скобки. И вот это как раз очень пугает и Украину, и особенно европейцев. И мы видим последнее заявление европейцев, что, дескать, мы тут тоже хотим поучаствовать. В переводе это означает «мы хотим и это сорвать». Вот, и а, поскольку у вас есть лебедь, рак и щука, у вас есть 4 стороны, каждая из которых, кроме Америки, по тем или иным причинам заинтересована в продолжении войны, некоторая по объективным, как я уже сказала, Россия, и готова только в обмен на серьезные уступки. А эти серьезные уступки всегда можно сорвать со словами: «Да мы не отдадим ни куска украинской территории» или там «маленькая Украина, мы ее будем поддерживать, пока есть последний украинец». То это замечательно Павел Щелин говорит, что Украина обладает отрицательным суверенитетом. Вернее, Зеленский обладает отрицательным суверенитетом. То есть он не является, м, он не является в полной мере самостоятельным правителем, но вето на любые уступки России со словами «не отдам» он наложить может. Когда Россия, а это опять-таки, ну, это не подтвержденная информация, мы опираемся на некие зарубежные источники российских СМИ, ТАСС, например, выдвигает, что тоже очень интересно, выдвигает как бы основное требование от этого Абу-Даби, чтобы Донбасс, я так понимаю, всю территорию, перешедшую под контроль России, признали все страны. Это цитата этого источника. Тут все страны, все стороны, или только США, и вот тут уже прям поле для маневра есть где развернуться. Насколько важен вопрос признания? Как вы ответите на этот вопрос? Исключительно в контексте этого Абу-Даби. Потому что некоторые уже истерят и говорят: ну, послушайте, ну, Путин завышает требования. Что значит взять и уйти? Зеленский никогда не согласится. Так ладно уйти, как бы вообще признать. Зеленский, конечно, сыплет очень интересными цитатами в интервью французскому телеканалу, и вот сейчас он тоже, комментируя Абу-Даби, сегодняшний как бы его выпад, говорит о том, что нет никакого признания ни де-факто, ни де-юре, ни в коем случае. Получается, что, простите, но Абу-Даби провалился изначально, и у нас как бы нет конца и края. Потому что для Москвы нужен не просто, как вы выразились, да, свининку принести, ну, что-то такое практическое, но это же как практическое? Одно дело ты взял попользоваться, а другое дело у тебя бумажка есть, как это, ваучер, вексель, а с векселями, похоже, туго. Окончательная бумажка, как говорил профессор Да. Преображенский. Значит, смотрите, я, во-первых, не 100% уверена, какие там конкретно слова были сказаны. Я могу попытаться представить общий расклад. Общий расклад, во-первых, заключается в том, что президент Путин уже давно, это его настояние, требует не просто прекращения боевых действий, которые действительно можно прекратить в любой момент, а именно деньги сначала, стулья потом. То есть действительно существующего реального юридически обязывающего договора. Почему он это делает, очень понятно, потому что его много раз уговаривали остановить боевые действия, в том числе и после 2014 года. Каждый раз ему обещали, что что-то подпишут, и каждый раз это обещание срывалось. И после того, как Меркель, на мой взгляд, не совсем справедливо сказала, что мы только и хотели, чтобы провести Россию за нос, то Путин прекрасно понимает, что мечта европейцев, как, конечно, вот сейчас,
заключается в том, что боевые действия прекращаются. После этого с России не снимаются никакие санкции. После этого в любой момент все это может возобновиться, с одной стороны, а с другой стороны, европейские демократы вот до морковки на заговине начинают работать над тем самым мирным процессом. И, соответственно, получается, что никто ничего не признал, в любой момент все может быть переиграно, и это Минск-3, и это та история, которую Россия хлебает с 91 года, которую многократно раз на это разводили, и, соответственно, Путин не будет на это разводиться. То есть вот если Европа хочет, чтобы боевые действия просто были заморожены, то Путин говорит категорически нет. И это не просто придирка, это, еще раз, понятно, сущностное желание. С другой стороны, я обращаю ваше внимание на другую деталь, которая тоже, мне кажется, очень важная, которая заключается в том, что есть 300 миллиардов, приблизительно плюс-минус 300 миллиардов замороженных российских активов, которые, как уже сейчас совершенно ясно, будут использованы на восстановление, будут России каким-то образом не вернуться. Это, ну, я думаю, что... И которые европейцы бы хотели просто украсть и пустить, скажем, на покрытие долгов Украины, и которые Россия, естественно, вот тут она на это вправе наложить вето. И тут она вправе каким-то способом эти деньги устроить поинтереснее. Например, это мое личное предположение, но я думаю, что дело кончится вот вещью аналогичной нештатскому миру 1721 года, когда завоевания, которые совершил Петр I у Швеции, были легализованы миром. Соответственно, в ходе этого мира у Швеции было очень много военных долгов, и часть этих долгов покрыла Россия, заплатив 2 миллиона ефимков, если я не ошибаюсь, за признание Швеции новых аннексированных Россией территорий. То есть я предполагаю, что вот как раз та история, которая произошла совсем недавно, когда европейцы не осмелились конфисковать российские активы, а вместо этого сказали, что они разместят займ для Украины, и это будет 90 миллиардов, которых, кстати говоря, не хватает. 90 или 60, я забыла, нет, 90. Да, и эти деньги должны быть возвращены Украиной, но только в том случае, если Россия, соответственно, если эти деньги будут переданы Украине в рамках репараций, то это открывает очень интересный ход. Это означает, что в конце концов, когда Европа, у которой финансы все хуже и хуже, будет приперта к стенке и придется либо украсть эти 90 миллиардов из российских активов, и тогда в значительной степени рухнет финансовая система Европы, потому что, ну, уже никто не будет ей верить. А с другой стороны, будет какая-то дырка, которую, ну, надо объяснять своим европейским гражданам, то Россия вполне может сказать: ребята, да, мы готовы а, вам передать эти 90 миллиардов, но мы готовы, что передать их не в качестве репараций, а как плату за признание этих территорий. Вот признайте, что это территории российские, тогда держите эти 90 миллиардов. Плюс обращаю ваше внимание, что Не а, щедро, се- сразу я хочу уточнить. Ну, дороговато за бумажку, не находите? это как минимум дипломатическая возможность. Да, это можно, например, в качестве сопроводительного жеста можно сказать, что, вы знаете, мы не только хотим, чтобы эти деньги были признаны, чтобы за эти деньги были признаны эти территории российскими, но и мы хотим, чтобы эти деньги были, по крайней мере, в равной мере вложены в эти территории и с российской стороны, и с украинской стороны. А еще лучше именно с российской стороны. Ну, и дальше как получится, что называется. То есть вот я обращаю ваше внимание, что вот эта уникальная история, что у европейцев нету денег, и они уже залезли в долги, будут залезать в долги фактически под гарантией российских денег, она открывает большие возможности для будущих легальных маневров.
Мгм. А сейчас пока, вот как бы как то, что договаривались Путин с Трампом, я хочу обратить ваше внимание, что как раз вот эти договоренности предполагают, что эти деньги будут инвестированы во все территории, которые юридически являются украинскими, то есть, в частности, и в те территории, которые находятся под русским контролем. То есть, получается, знаете, масса возможностей для дипломатической игры и юридической. Нет, ну смотрите, тут же это все упирается в конкретный момент, очень конкретный. Зеленский же артачится. Ну вот смотрите, он выходит, и вот многие там по-разному считали. Слушайте, чем больше он артачится, тем больше он потеряет. Он при этом прекрасно Так знает, но поскольку он нет, уже столько потерял, он не может остановиться. так смотрите, в чем дело. Не теряет ничего. Он в очередной раз выкручивается. Все, Нет, Украина теряет территории, я это имела в виду, и людей, смотрите, и он ничего... экономику. И люди... А что по людям? Да все хорошо по людям. Зеленский, это прям разбирают на какие-то, я не знаю, уже прям там весь, ну там, где народное творчество, где люди там, да, вот это вырезают, тиктоки разные, разные там соцсети, рилсы, ну, в общем, соцсети. А, как он отвечал на вопрос про 55 тысяч погибших за 4 года войны? Это же игра, это же вот это прям, ну, не знаю, по Станиславскому все, с паусами, с причмокиваниями, чуть ли слезу не пустил. Вот это вот с болью с такой, говорит, 55 тысяч. И все как-то так, «Ах, в смысле? Нет, ну, все остальные, конечно же, э, есть, да, они там или пропали, или, в общем, непонятно, но вот погибшими, подтвержденными 55 тысяч. Одни, конечно, плюнули в экран, потому что, ну, сейчас очень тяжело найти в Украине семью, где нет никого из, ну, вот этого родственного круга, да, человека, который там не на войне. И, соответственно, в этих, каждом из этих кругов там есть уже свои похороны. И все это понимают. Но, тем не менее, так как-то, знаете, это все выглядит очень пафосно. Все считывают за этим какую-то игру. Но это, ну, типа, игра на продолжение войны, игра на том, что смотрите как. И тут же он в этом же интервью говорит, 800 тысяч трупов россияне положат, чтобы забрать Донбасс. Математика не бьется абсолютно. И это мы еще там, есть отдельные там циничные люди, они сразу перемножили на выплату за погибшего и поняли, что там, даже если он в 2 раза, в 3 раза, а некоторые говорят там, ну чуть ли там не в 10 раз, да, соврал, то этих людей уже никогда не найдут. Ну, такие суммы, там, до 120 миллиардов надо выплачивать. То есть это конкретно про деньги. Другие говорят о конкретном непонимании того, что происходит на поле боя. Вы как это трактуете и как прокомментируете его, вот этот выпад с погибшими? Успокойтесь, украинцы, мол, повоюем дальше. Да, тяжело, 55 тысяч, но это ж не миллион, это же не те цифры, о которых говорит Трамп. Зеленский умеет в пиар, и Зеленский на протяжении 4 лет этой войны все время его пропаганда рассказывала людям, что вот или победа за углом, или сейчас томагавки прилетят, или сейчас фламинго прилетят. И есть два классических способа военной пропаганды, которым, кстати, и в Советском Союзе очень хорошо увлекались. Да в какой Советском Союзе, это, если честно, ну вот просто у всех военных историков, вот просто начиная с Геродота, который, конечно, не военный историк. А если вы проигрываете войну или если с войной не очень хорошо, то всегда надо сказать, что вы положили 1 000 000 солдат противника, а своих потеряли только 4,5 человека. Это всегда очень действует, и там это не совсем корректный в данном случае пример, но я просто не могу привести замечательный пример про то, как Геродот рассказывал, что в марафоне сражалось 600 тысяч персов, и когда военные историки, в частности Ганс Дильбрюк в конце XIX века просто прикинули состояние тогдашних дорог и линий снабжения, то у господина Дильбрюка, знаменитого военного историка, получилось, что вот эта вот персидская армия в тот момент, когда ее головная часть приближалась к марафону, а остаток еще должен был только-только где-то там по Анатолии идти.
А, и это просто вот, то есть нельзя тут Зеленского упрекать в том, что он что-то новое выдумал. Это вот такая стандартная история. Если ты не знаешь, что рассказать, то расскажи, что противник потерял миллион или потеряет миллион, а ты потерял всего там 4,5 человека. Это первое. Второе, обратите внимание, что ровно то же самое произошла сейчас другая пиар-перемога. Я имею в виду вот эти самые фламинго, которые раздолбали Капустин Яр. Потому что уже самый нелюбопытный человек, наверное, должен был спрашивать, а где же знаменитые фламинго, и не улетели ли они в теплые края вместе с Медичем, потому что еще в декабре нам говорили, что производство фламинго составляет 200 штук в месяц. И если производство фламинго уже в декабре составляло 200 штук в месяц, то они должны были раздолбать всю российскую энергетику. Там у нее тяжелая боевая часть, это действительно очень тяжелая ракета. И, ну, очевидно, проблема заключается в том, что вот в конце концов Зеленский обещал Москву оставить без света, Зеленский говорил, что будут удары по НПЗ, а ведь что касается оставления Москвы без света, что касается ударов по НПЗ, их все видно. Значит, вот если прилетает с ракеты и оставляет Москву без света, то это событие невозможно скрыть. Если прилетает ракета и в результате загорается НПЗ, то это событие невозможно скрыть, потому что люди в 10 километрах вокруг снимают этот горящий НПЗ, и оказывается, что он загорится. А тут берут меня некоторые сомнения, потому что выясняется, что поражен такой объект, которого никто не видел. И я, конечно, очень жду снимков из космоса, потому что поражение фламинго это такая тяжелая ракета, что если там действительно что-то поражено, вот там все на Капустином Яре будет разворочено, и скрыть это даже из космоса невозможно. И, во-первых, возьмем паузу и дождемся снимков из космоса. А во-вторых, честно говоря, когда я это известие прочла, ну, мы, конечно, еще должны дождаться снимков из космоса, но я вспомнила незабвенную историю, которую я очень люблю, которая случилась во время восстания ихитуаней, когда ихитуани, то есть боксеры, начали терпеть поражение от европейского оружия. Они рассказывали своим сторонникам, что они наносят страшный ущерб европейцам, потому что они по ночам летают ну, с помощью своих волшебных средств над вражескими городами Лондоном и Парижем и поражают их чумой. Вот согласитесь, что и хитуане тоже правильно мыслили в качестве пиара. Понимаете, пиар пиаром, но ведь что-то-то нужно, да, что-то-то нужно украинцам предъявить. Что же-то должно как-то согреть, раз там власть официальная говорит о том, что, ну вот глядите, отключений будет больше, трубы рвет, обстрелы, они, кстати, продолжаются, может, не такие массовые, не такие массированные, но тем не менее. И поэтому, конечно, этот Капустин Яр, который никто не видел никогда, да, но и заявили, что Ну, несколько я бы раз... все-таки несколько процентов, знаете, вот, а то вдруг мы как-то нарвемся. Но с моей точки зрения, если бы фламинго действительно летали, то они бы прилетели в какое-то такое место, которое было бы очень хорошо заметно. И не возникало бы вопроса, а где же, собственно, знаменитые фламинго? Нет, проблема в том, что ну, все эксперты говорят, что опять, а фламинго ли это, а было ли это, то есть нам показали пуски, нам показали там какие-то там, ну, есть какой-то снимок, Генштаб распространил, что какие-то ангары там чего-то поразили, сообщили о том, что эвакуировали оттуда, в общем, персонал, ну, такие вещи. Но понимаете, в чем дело? Капустин Яр это ведь очень интересное место. Особенно ввиду того, что сегодня закончился СНВ-3, вот этот договор. Ну, вот как-то так интересно. Теперь, собственно, ни Россию, никого ничего не ограничивает. Ну, Россия взяла на себя обязательства, мы будем соблюдать еще год по количеству ядерных боеголовок. Ведь Орешник этот, это он болванками по Украине стрелял. У него-то другая миссия и другой, скажем так, заряд он может нести.
И тут, понимаете, в чем дело? У меня вообще закрадываются мысли, если все-таки мы там ошибемся, что это не пиар, а действительно стреляли по Капустиному Яру с фламинго и там даже куда-то попали, понятно, что дело такое. Фламинго ли это были? Во-первых, фламинго светится как... Ну, это ракета из дерьма и палок. Светится как новогодняя елка на радаре. Все понимают, это легкая цель для ПВО. Они там уже придумали, это нам Порошенко, кстати, почему-то рассказал. Ну, больше никто не рассказал, Порошенко рассказал. Они идут в паре с Нептуном, да, что там одна ракета сбила, другая не сбила. ПВО имеется в виду, да. Ну, в общем, для того, чтобы цель поразить. Но это же... Ну, явно, как бы, ступенька эскалации выше. И это не потому, что там Украина не должна бить по Капустиному Яру. Должна, наверное, по военным целям, должна, наверное, бить. Но тут же возникает другой момент. Вот блэкаут, когда с энергетического перемирия вышли, а это красивая была игра, организовали в Белгороде. Да? Сейчас, соответственно, мы понимаем, там Харьков, хуже ситуация, другие города. Больше мест в Украине, где будут люди сидеть без света и страдать от поражения инфраструктуры. А если мы еще присовокупим сюда удары по Капустиному Яру, то значит будет какой-то еще мощный военный ответ. То есть орешники, есть такая перспектива, после этих пиар или настоящих сообщений вообще разлетаются, как у себя дома по Украине. Не находите? Смотрите, это тоже очень важное соображение. Только я все-таки сначала предлагаю, вот поскольку мы действительно не знаем, обратите внимание, я не говорю, что эти удары чистой пиара, их не было. Или я не говорю, что их были. Я просто предлагаю дождаться. Но действительно вы совершенно правы, что мы видели именно со стороны Зеленского. Очень много случаев неоправданной эскалации, причем именно ядерной эскалации. Самый первый случай я помню еще в прошлом, если не позапрошлом году, когда в российском генштабе просто все стояли на ушах. Это тут настолько стояли на ушах, что это там, через третьи руки доходило даже до комментаторов типа меня. Тогда, если вы помните, Украина нанесла удар по какой-то радарной установке, и интерпретация российской стороны, по-моему, чуть ли это еще... Да, был еще Байден. И интерпретация российской стороны заключалась в том, что это американцы накрутили украинцев. Я помню, как я спорила со своими российскими собеседниками, что ровно наоборот, это, скорее всего, Зеленский пытается подтолкнуть американцев в Третьей мировой войне ровно вот через такое, через такие заключения, соответственно, российского генштаба. А между тем, этот удар, поскольку этот удар был по системе, которая входит в ядерную триаду, он, строго говоря, означал, что дальше Россия может нанести ядерный удар согласно российской ядерной доктрине. Это была часть, более широкая часть вечной стратегии Зеленского, что если вот дело дойдет до ядерной войны, до Третьей мировой войны, то после этого Украине, как Сербии, все простят и все вернут, и дело уже будет не до тех, чьи тапочки. Главное, чтобы заставить Запад действительно воевать, полностью воевать за Украину, и тогда уже, конечно, Украина будет от Крыма и до Урала. И уж тогда никто не вспомнит про золотые унитазы. И про ТЦК, и вообще да будет стыдно вспоминать. Соответственно, при Байдене это не получилось, тем более это не получается при Трампе. А кроме того, что в этом же самом роде было? Если вы помните, был звонок, по-моему, Белоусова, тоже своему коллеге еще при Байдене. Это был просто первый за много месяцев звонок. Все обсуждали, о чем он. И потом постфактум уже выяснилось, что речь шла о том, что якобы во время военно-морского праздника в Петербурге должны были прилететь на яхту Путина украинские дроны. Вряд ли эти украинские дроны уничтожили бы яхту Путина, но, с другой стороны, представьте себе, какой был бы фурор и какие последствия. Ровно, собственно, мы видели то же самое, когда Зеленский полетел к Трампу договариваться, и он уже не мог устроить, как в овальном кабинете, два нового спектакля, но он устроил нечто другое, потому что на резиденцию Путина полетели дроны. И мало того, что дроны полетели на резиденцию Путина, после этого Зеленский еще сказал, что это была выдумка, и никто никуда не летал.
И даже потом ему подыграли отчасти американские военные, которые произвели утечку и сказали в ней совершенно невероятную вещь. Они сказали, да, в этот момент летели дроны с территории Украины, да, они летели в направлении резиденции Путина, но мы не считаем, что объектом ударов была именно резиденция Путина, мы считаем, что там был какой-то объект рядом целью этих ударов, что, естественно, возникало сразу два вопроса. Во-первых, откуда российское ПВО может знать, если дрон летит в направлении резиденции, куда он летит, как-то на нем что написано, там, предупредили, позвонили, вы, пожалуйста, ничего не делайте, потому что это не в резиденцию. А это, во-первых. Во-вторых, откуда об этом же самом знает американская разведка? Ей же потом даже этот дрон передали, потому что там полетное задание записано. А в-третьих, самое главное, а зачем вообще в тот момент, когда Зеленский встречается с Трампом, запускать украинские дроны в направлении резиденции Путина, что признают все высокие стороны, в том числе и сами американцы. То есть это выглядело ровно так, вот остатки вот этой стратегии, не взлетим, так поплаваем, но Третьей мировой войны не выйдет, но выйдет другое, выйдет ответный удар Путина, почему-нибудь такому, а вот после ответного удара мы, как Хамас, закричим, что нас тут маленьких бьют. То есть вот я бы разделила эту историю на две части. Сначала еще при Байдене это были довольно откровенные попытки ввязать мир в Третью мировую войну, а когда Трамп дал понять, что этого никогда не будет, потому что этого не будет никогда, то это выродилось вот в такую чисто хамасовскую стратегию, ну, как, например, вот сейчас мы видим в связи с этими энергетическими ударами. Сначала Украина наносит удары по российскому флоту, что вполне возможно в истории, в условиях войны, потому что во время войны возможно все, что ведет все, что наносит ущерб противнику. Другой вопрос, насколько это рационально, потому что надо тогда думать не только о том, какой ты ущерб нанесешь противнику вот в данный момент времени, но и о том, что противник сделает в ответ, и не явится ли, скажем, ответ противника концом того же самого зернового коридора, о котором так долго договаривались, и не развяжет ли это Россия в данной ситуации руки, и не позволит ли это России в значительной степени уничтожить экономику Украины в тот самый момент, когда Украина более чем раньше нуждается в этой экономике, потому что раньше все, что теряла Украина, ей возмещали из Запад со словами «нате, возьмите, ребята, вам важнее», а сейчас Запад говорит «у нас нет денег». И, соответственно, вот то, что сейчас, та история, которую сейчас делает Зеленский, мы очень видим. Сначала сказать там, я в Москве выключу свет, потом, когда свет выключается в Киеве, абсолютно вот как Хамас после 7 октября, конечно, я не сравниваю здесь действия просто объявление Зеленского с тем, что сделал Хамас 7 октября, я имею в виду вот эту самую технологию. Вы сначала более усиленному наносите удар, потом, когда вам прилетает в ответ, вы начинаете кричать «маленьких бьют». Вот. И, собственно, вот это мы в полной мере видели во время этого блокаута, во время ударов по энергетике, потому что чего мы только и не наслушались про Ленинград, про геноцид, про военные преступления. Но это выглядело все несколько странно, учитывая, например, то, что сама Украина в свое время обесточила Крым без всяких, заметим, военных действий, с тяжелыми последствиями тогда для жителей Крыма. А во-вторых, то, что удары по энергетике это является часть натовской доктрины, которая, например, применялась и в Югославии, и в Ираке. Есть куда дальше взвинчивать с точки зрения не военной, а с точки зрения гражданской составляющей жизни тыла? Это очень серьезный вопрос, потому что одно дело там танцевать на Киевском море, там грузовики, или как грузовики эти, внедорожники попроваливались. Одно дело там потужничать, в общем, говорить, что вот, да, нам холодно, у нас нет тепла, но мы тут дискотеку устроим. А другие говорят, что ж вы делаете, наоборот, как бы подталкиваете, да, типа бейте еще. И даете повод Зеленскому говорить, что мы потужны,
мы вот сейчас же Зеленский говорит, вот мы там разрабатываем планы новых ударов. Короче, у него война на повестке дня одна, и как бы нет никакого запроса на то, чтобы ее остановить. Остановить со стороны Украины прежде всего, то есть запрос должен пойти со стороны Украины, украинского народа. Но эти голоса никак не прорвутся, никак не будут услышаны. Все выискивают, высасывают из пальца какую-то надежду. Вот, например, сегодня Буданов после переговоров, ну, он комментировал обмен и говорит, что вот, мол, такая сложная работа. И говорит, не могу сказать, что очень конструктивно, очень хорошо. Они все хвалят свою работу и собираются встречаться еще. Но по большому-то счету, уже сейчас без обстрелов разгребать нужно годами. Годами не будет, ну, будут графики отключений. Смотрите, Александр, мне кажется, вот сейчас мы обсуждаем, мы важные вещи говорим, мы важные вещи обсуждаем, но я вот сейчас подумала, что мы обсуждаем ровно те вещи, которые хочет, чтобы мы обсуждали Зеленский. Мгм. Потому что обратите внимание, что, например, мы вообще уже не обсуждаем Миндичгейта. Оба! Нету. Вот просто его нету в информационном пространстве. Как? А вообще-то, с моей точки зрения, ну, это абсолютно фантастическая история, когда в воюющей стране, кстати, это касается той же самой энергетики, вдруг выясняется, что люди, которые возглавляли, были ближайшее окружение Зеленского, мы все помним это, и двушечку в Москву, и 10% откатов, а то пошлем на фронт и так далее, и так далее. Все, эта тема ушла из информационного поля. У нас вместо этого есть что? Есть президент Зеленский, который делает что? Упрекает, что вот, дескать, как же это точности было сказано? Может быть, вы меня сейчас поправите? Потому что действительно Трамп добился у Путина перемирия на неделю. Мгм. И, казалось бы, если президент Зеленский думает о том, чтобы Украина дольше продолжала сидеть со светом, то он должен был, сказать спасибо Трампу, б, как-то предложить продолжить эту инициативу. У меня есть ощущение, что Трамп эту неделю дал Зеленскому на то, чтобы тот согласился на какие-то предложения, причем не России, а Трампа. Вместо этого мы видим, что перемирия было мало, перемирие было не так. Заметим, что еще до того, как перемирие закончилось, Трамп сказал, что перемирие, что Путин выдержал то, что он обещал, что он не бил неделю, обещал не бить неделю, не бил неделю. А Россия, после того, как Трамп сказал про это перемирие, сказала, что да, перемирие будет до 1 февраля, и так оно и продлилось. А Зеленский сначала сказал, что мы тут не в курсе, а потом сказал, что типа Путин ничего не выдержал, то есть прямо еще плюнул в лицо Трампу. И вот мы обсуждаем все эти вещи, потому что они действительно важны, их надо обсуждать, и это очень странно выглядит, если Зеленский заинтересован прежде всего в том, чтобы на Киев не летели ракеты, то, наверное, надо было говорить какие-то другие вещи и делать какие-то другие Не-не-не, он, вещи. смотрите, он же заинтересован не в том, чтобы на Киев не летели ракеты, он заинтересован в том, чтобы ПВО было. ПВО дайте. Так вот, понимаете, обратите внимание, что все окружающие, в том числе европейцы, они все говорят: да-да-да, ребята, вам очень тяжело, пожалуйста, держитесь, но они не дают ни ПВО, ни денег, а вместо этого они платят Зеленскому обещанию. Но я обращаю ваше внимание, что помимо того, что, конечно, Зеленский заинтересован в том, чтобы было ПВО, он заинтересован в первую очередь в том, чтобы вот обсуждали мы все, как новый Черчилль во время там тяжелых, почти геноцидных бомбардировок своего народа, как он несгибаемо держится, как он говорит, меня все равно не сломят, вместо того, чтобы мы говорили: простите, пожалуйста, а вот там вот Ермак вроде как-то на фронт обещал поехать. Как, доехал? А вот там после Миндичгейта еще что-то было. Там, если я не ошибаюсь, какой-то бизнесмен, который платил СБУ, какой-то зерновой бизнесмен, рассказывал про то, как он платил СБУ еще до начала войны.
То есть тут даже как-то уже и войной не оправдаешь, а что это вообще за человек, а откуда это произошло. Да и, собственно, вернемся, давайте, пожалуйста, к Медичгейту. А, Как, как оно там продвигается со стороны, с украинской стороны расследования и со стороны Зеленского реакция? Никак не Потом... продвигается. Ведь, Нам... обратите внимание, все забыли. Так не, почему забыли? Все помнят, почему забыли. Все вот сейчас Вот даже опять... мы обсуждаем совсем другое. Нет, ну почему? Мы же просто обсудили уже неделю всю. Вообще украинцы обсуждают, им-то бросили эту историю, что там куклы Вуду, всякая вот эта история с колдовством Ермака. Там это выходят ведьмы, которые там на офис работают, не говорят ни да, ни нет, но скорее да, чем нет. И намекают, что ну сидит Ермак, не сидит, это его вот куклы Вуду помогли, магия, так сказать. Те, кто говорят о магии, вот эту Мендель бывшую, она же, ну, достаточно... Ай, ну, не хочется так... Ну, в принципе, так выражался я, когда она была пресс-секретарем. Но она такая, она достаточно, давайте так по-милому скажем, глупенькая. Ну, сама по себе. То очечки напялит во Франции, так сказать, на декольте, и все в шоке. Ничего себе, приехала в Париж, в столицу мод. То еще какую-то ересь выдала, то там запустили, помните этот, ну, может, вы попадалось вам этот скандал, что, а вдруг они там с Зеленским там, так сказать... Шуры-муры у них, и такое было. А тут выходят и вот с этими всеми колдунами и магами, понимаете? То есть вбрасывают ну, всякую жвачку, чтобы ее пережевывали и жевали. Миндич, Александр, да, да, я тут возражу. Мне кажется, что, конечно, этот скандал наносит серьезный ущерб репутации не только Ермака, но и Зеленского, потому что, ну, это как бы уже совсем распутинщина. К тому же, ну, видимо, эти куклы Вуду не очень действуют, потому что, ну, наверное, там среди кукол Вуду Путин был, а вот он живой и здоровый. И я, конечно, не знаю насчет ракет «Фламинго», пролетевших в Капустин-Яр, но это уже в чистом виде нашим. А мы по ночам летаем над вражескими городами Лондоном и Парижем и сеем там чуму. Вот это вот просто вот уже совсем, да, просто из этого учебника. А кроме того, если честно, когда я это прочитала у Юлии Мендель, я просто подумала, что у человека большой зуб на Ермака. Видимо, он ей что-то тяжелое сделал. И вот когда стало возможно, когда просто тебе голову за это не оторвут, человек сказал, похоже, то, что даже он хотел сказать. Вот я так это себе представляю. мгм. Еще один скандал, который нам немножко приоткрывает, ну как скандал, решение, да, сейчас, которые откашливают, которое сначала все восприняли эмоционально, сейчас бьют эмоции в другую сторону, это старлинки над Украиной. Значит, уже выходит там советник Федорова, Федоров выходит. В общем, как, что нам сказали? Значит, берете Starlink, если у вас есть дома Starlink, переписываете серийный номер и как бы двигаете в ЦНАП, ну, Центр административных услуг, то есть регистрируйте свой Starlink. Ну, все как бы окей. На передовой начинается информационная атака, что, мол, слушайте, а россияне, оказываются, все со старлинками, сейчас там паника, и даже выходит советник Минобороны Украины и вбрасывает нам такую информацию, что наступление даже удалось остановить русских, потому что старлинки заглушили. Представляете, как это, чего так наступали россияне? Старлинки у них были. Правда, это все как бы дня два уже, да, крутится, муссируется. Сегодня особенный такой пик этому. Но так вот, если так разобраться, то начали как бы сообщения в общем, поступать о том, что и украинская сторона тоже как-то имеет проблемы со старлинками. Их тоже надо регистрировать. Не все, хотя и военные вроде, но не все их могут, не все ими могут пользоваться. И началась какая-то, ну, вот такая истерия, да, причем с одной стороны, с другой стороны, связь, ничего себе. Как вы думаете, о чем говорит нам вот этот, скажем так, момент? Ведь если глобально посмотреть на вещи, ну, это же частная история. Плати деньги, будет связь. А тут же мы твоих денег не возьмем, да, мы вот будем это все верифицировать. Я помню, как долго украинцы, правда, украинцы вот, это довоенное еще время, они говорили, вот, русские, вы
там, у вас диктатура, вы такие, у вас сим-карточка по паспорту, а в Украине можно прийти в любой супермаркет и купить сим-карточку. Так, понимаете, это как бы было мерилом свободы среди обычных людей. А тут В Дубае получается... тоже сим-карточка не то что по паспорту, а, знаете, еще и мессенджеры запрещены. Нет, ну, Так, это маленькое замечание. вот такой был, понимаете, вот такой был момент. А сейчас, получается, надо идти этот Starlink регистрировать. Странная какая-то история. И говорит ли она нам о том, что Маск на стороне ВСУ? Смотрите, я бы подождала эту историю в развитии, и сначала, если можно, напомню маленькую историческую справку. Историческая справка заключается в том, что, конечно, поставки старлинков в украинскую армию в начале войны, если и не спасли ВСУ, то просто были одним из решающих факторов успешного сопротивления российским войскам, потому что на них не действовал мощнейший российский рэп. И просто это тогда все признавали, что получалось, что у России нет хорошей связи, более того, ее рэп иногда очень часто глушил собственную связь, а Украина эту связь имела, и просто в этом смысле Маск– это, наверное, ну, если есть какой-то человек за пределами там, непосредственно ВСУ, который просто спас Украину, то это, конечно, Илон Маск. Тогда, напоминаю, Илон Маск по просьбе украинских же генералов отключил Старлинки на территории Крыма, на территории той части Донбасса и Луганска, которую в это время контролировала российская армия и так далее. Это очень важно вспомнить, как и что происходило. А дальше Маск, который, конечно, чувствует себя больше, чем бизнесменом, и который чувствует себя таким немножко президентом мира, предложил очень хорошие, как ему казалось, условия для Украины, а именно возвращение, Крым возвращается России, а на аннексированных территориях будет проведен референдум. Вы очень коварный человек, Юлия. У вас хорошая память. Да, вот у всех у рыбок, да, нынче это страшное преступление. Да, Просто Маск это предлагал, да, так и было. обращаю внимание наших слушателей, что если бы тогда Зеленский принял предложение Маска со словами там «я благодарю человека, который столько помогал Украине, и это шикарное предложение», то, ну, во-первых, территориальные потери Украины сейчас были бы гораздо меньше, и я уже не говорю о материальных потере людей, и там давно был бы мир, а Маск был бы, знаете, просто, ну, не просто счастлив, а он был бы просто действительно человек, который еще до всякого Трампа прекратил войну. А вместо этого, как говорил сам Илон Маск, такое количество ботов и такое количество говна, которое на него вылилось, он не видел никогда в жизни. Ему писали там, пожелания, самое мелкое, что ему писали, твое дело завалить хлебалы и давать старлинки. А это, конечно, я думаю, на Маска произвело очень серьезное впечатление, потому что он не предприниматель, он такие вещи помнит, он человек в хорошем смысле злопамятный, то есть просто человек, который, будучи миллиардером и будучи, ну, как я уже сказала, если не первым человеком в мире, то и не вторым, ну, просто считает, что он такого не спустит. Но я обращаю ваше внимание, что этим дело не кончилось, потому что буквально через несколько недель после этого, если я не ошибаюсь, 2-3 недели, Маску поступила срочная просьба от ВСУ включить в Крыму Старлинки, потому что через эти Старлинки действовали украинские морские катера, которые должны были там что-то подорвать. Маск физически не мог бы принять такое решение, потому что это решение теоретически о начале Третьей мировой войны, ну, как минимум, такое решение должны принимать американцы. Ну, вернее, американские военные. То есть
К ним должны были обратиться украинские военные, а уже американские военные должны были сказать американскому бизнесмену: вот, слушай, то, что раньше по требованию ВСУ у тебя было выключено, теперь давай включи. Он же понимает, что это значит. Он физически понимает, что если над Крымом просят включить Starlink, значит, туда что-то приплывет, взорвется. А как на это среагирует Россия, сказать сложно, потому что Россия уже говорила, что если российская территория, то там чуть ли не до ядерного оружия в ответ. Соответственно, Маск даже если бы он был, ну вот, совсем оторванный человек, даже если бы его не оскорбляли перед этим за 2 недели до этого, он не мог бы принять такое решение. И он, естественно, такое решение не принимает. И совершенно непонятно, почему обращаются непосредственно к Маску вместо того, чтобы обращаться к американским военным. Очевидно, понимают, что американские военные такого разрешения не дадут. А вот с Маском может прокатить на ура. Мы тут типа его сейчас попинали, он сейчас, наверное, бедный плачет и согласится на все, лишь бы мы его не продолжали пинать. Короче говоря, Маск отвечает отказом, и тогда начинается третья часть мерлезонского балета, потому что через некоторое время это выплывает, и Маска начинают нещадно пинать, в том числе украинская пропаганда, что он сволочь, что он предал Украину, что, значит, вот этого не сделал, в то время как, еще раз повторяю, вся вина Маска заключалась в том, что он по просьбе другого государства не создал условий, которые могли привести к Третьей мировой войне. Он всего лишь попросил: ребят, если вам это надо, обращайтесь, пожалуйста, к американским военным. Американские военные мне передадут эту просьбу. То есть, в общем, Маск, к сожалению, на собственной шкуре, так же, как и поляки, ну и так же, как некоторые члены российской оппозиции, поняли, что относительно Зеленского ни одно доброе дело не остается безнаказанным. Что, как в сказке о рыбаке и золотой рыбке, каждый раз, когда золотая рыбка выполняет какую-то просьбу, старуха говорит еще, старуха говорит мало. А если ты начинаешь возражать, то тебя отменяют, и Зеленский, видимо, всерьез считал тогда, что у него есть возможность уничтожить или создать репутацию любого политика своим, вот то, что называется по-английски эндорсментом, да, вот как на чеке пишут, я этот чек эндоссирую. Давайте еще о Зеленском. Да, я все-таки договорю, потому что, извините, что это была долгая историческая справка, потому что в результате этого это мое личное убеждение. Обратите внимание, что российская армия вдруг начала обзаводиться старлинками. Она их не очень законно привозила какими-то путями из Абу-Даби, из еще чего-то, но тем не менее, конечно, Илону Маску было прекрасно видно, где эти старлинки находятся. Они работали, потому что они находятся на линии фронта. И мое личное убеждение, что вот за этот пиар, за возможность украинских пропагандистов сказать, что, смотрите, мы отменили самого Илона Маска, украинская армия в течение нескольких лет платила именно этим, тем, что Маск Так а что сейчас имеет. изменилось? Ну, прицепили теперь эти старлинки на дроны. Понимаете? Тоже ведь очень интересный момент. Вот мы тут такие рассуждаем о том, кто круче, где, в каком виде армейской или военной смекалки. Но украинцы, да, прицепили на вот эти дроны морские, ну так русские прицепили на воздушные. И это все очень быстро погасили, ровно по одной причине. Эффект военный колоссальный. Колоссальный. По трассе на Павлоград из Днепропетровская, Донецкая область, сразу к ряду сообщения за сообщениями. Летит вот этот дрон «Молния», да, ну там кто-то называет облегченный шахет, кто-то, ну короче, это другой немножко видоизмененный дрон, но они там похожи, да, по форме. И другие дроны. Летит дрон, значит, он видит на управлении, условно, где-то в Подмосковье, я так кавычу, да, это то, что украинские пропагандисты украинским гражданам рассказывали. Сидит где-то, покуривая с кофейком, девочка или мальчик, а что, девочки тоже могут, и на джойстике управляет, так сказать, смотрит,
у нее там показатели, сколько энергии осталось, да, сколько, какая дальность, высота. Сидят вот это, смотрят, и видят военную машину и уничтожают ее. 50 километров от фронта. Сообщения полетели как из рога изобилия после того, как россияне начали приделывать старлинки к дронам. И нужно было спасать фронт, простите, потому что по этим дорогам, а по другим ты не проедешь, в общем, ты ничего не можешь подвести. И вот когда, я помню, многие там кричали, и у меня на канале, и другие, помните, и вот тоже был такой период, что это вообще за странная война вообще у Путина, да? Ну, взял бы с Беларуси, что 2 раза ходить там на Киев или еще, прошел бы маршем победным в этот самый, ну, вот там по западно-украинским трассам, а Луцк туда, ко Львову, в ту сторону, да? Уже один раз сходили. Нет, прошел бы там, перекрыл бы логистику, ну и все, и война бы закончилась. Вот такие есть такие ну, голоса. Так Нет, но а тут слушайте, этих конкретно голосов, логистику можно я как уничтожают. филолог скажу? Уже пробовали Блицкриг, и получилось, что это очень плохая идея в современной маневренной войне, танковая колонна длиной 80 километров. А, Мог бы, так прошел бы. Значит, возвращаясь к Старлинкам. Мне кажется, это просто очень важно подробно этот кейс разобрать, хотя самого главного мы не скажем, потому что его еще никто не знает. Во-первых, я бы хотела вот нам всем вместе задуматься над тем фактом, что огромное количество денег было затрачено и российскими, и американскими военными на создание специфически военных линий связи на вот всего того виртуального пространства боя, на вот это, всей этой войны, сетицентрической войны, которой нам так много говорили. И оказалось, что гражданская технология, которая была создана совершенно не для этого, и которая является коммерческой, она на порядок превосходит все, что за большое количество бабла сделали военные с той и с другой стороны. Да, просто она бьет все эти сицицентрические военные системы управления боем вот просто как Джокер бьет любую карту в колоде. Мне кажется, очень интересно просто над этим задуматься, потому что, во-первых, это, конечно, личный гений Маска, а во-вторых, общая тенденция, которую мы наблюдаем, которая заключается в том, что если у вас есть какая-то масштабированная с огромным количеством юзеров технология, ну, например, мобильник, то она бьет какую-то суперсекретную, сверхдорогую с 10 юзерами технологию, ну, например, какую-то там экзотическую систему связи, которую вы суперсекретную построили. Оказывается, что суперсекретная заведомо хуже, а мобильник и поставленная на него программа шифрования заведомо лучше. Это первое. А второе заключается в том, что, конечно, тут российские, я думаю, военные, ну, реально, как бы это сказать, потеряли берега, потому что, ну как, это американская технология, и с помощью американской сети вот наносится такой ущерб украинскому фронту. То есть, если бы они продолжали просто использовать Старлинки на фронте, то американские генералы вряд ли бы этим озаботились. А так все-таки Трампу нужно чем-то давить на Путина, а так это уже совсем как-то нехорошо выходит. А третье, я обращаю ваше внимание, что мы еще не знаем, чем все это дело кончится, потому что сейчас мы переживаем период того, что называется adjustment. Вот каждый раз, когда технология, которая по природе своей является коммерческая, вдруг приходят какие-то государственные люди, говорят, вот это надо регистрировать, вот это будем запретить, вот это постараемся дифференцировать. А после этого, как правило, частные юзеры начинают находить способы обходить это вокруг. И я, например, совершенно не исключаю, что через месяц окажется, что, с одной стороны, значительное количество украинских юзеров просто не может перерегистрироваться, потому что это реально тяжело, потому что вот каждый индивидуальный человек, который сталкивается с тем, что ему нужно куда-то пойти, что-то зарегистрировать, перерегистрировать, он просто может сказать: ё-моё, я не хочу с этим возиться, и это превратится в бесполезный кусок железа. А с другой стороны, наоборот, российские пользователи, у которых это происходит, ну, то есть потому что, скажем, у военных они знают, как это регистрировать, они там здесь перерегистрируют на
Лару Смит из Чикаго, здесь перерегистрируют на Миколу из Житомира, здесь еще наладят какую-нибудь штучку. И, условно говоря, через месяц окажется, что ВОЗ примерно там же, где и был раньше, но только, скорее всего, наиболее, ну, как бы наиболее вызывающие его проявления, то есть, скажем, те же самые старлинки на дронах, они действительно не летают, потому что их отсекают, вот если эта штука летит со стороны России в сторону Украины, и понятно, что терминал, ну, как бы операторы Starlink, можно написать программу, что нет, это совсем не кошерная штука. Ну, подождите. Вы вот серьезно, вот Starlink? Я, конечно, даже немножко, знаете, умилился вашим рассуждением, когда Вы имеете в гражданская, виду, что... Нет, нет, гражданская победила военное. Ну, простите, ну о чем вы? Ну вот давайте откровенно. Все прекрасно понимают, что... И эта история очень такая давняя, ну, относительно свежая, ну, давняя в этом формате, что Маск пробивал контракт для Пентагона, выбивал у него, что это вообще разработка Пентагона, что есть, там выиграл другая компания, они, вот идея примерно одна и та же и похожая, что фактически Маск, некоторые публикации, да, в западной прессе, они вообще говорят, что это вот под крышей Пентагона непосредственно. И когда, например, в каком-нибудь там экстазе своей злобы, например, Соловьев кричит, что надо позбивать к чертовой бабушке все эти спутники Маска, а у нас в Украине это все, как бы вот это все, вы смотрите, подгорает, так он опять, понимаете, окажется прав, что это исключительно военная штука. А софт пользовательский, это просто как дополнение, да, к каким-то, ну, таким другим совершенно целям. Но это же не гражданская победила военная. Это просто, как вот мы используем наш мозг на определенную там 10-ую часть, условно, а может меньше, да, возможности. Точно так же и этот принцип, эту разработку Маск использовал, так сказать, для того, чтобы делать какой-то бизнес. Александр, во-первых, это запрещенный тезис, когда мы говорим «все прекрасно понимают». Ну, все, может быть, и понимают, я абсолютно не понимаю. И я не видела этих статей, я не знаю, где они напечатаны. Но как человек, который немножко интересуется тем, что делает Маск, я могу вам сказать, что существование старлинков – это личная идея Маска, связанная с тем, что поскольку ему очень хочется лететь на Марс, и он создает для этого тяжелые ракеты, у него возник вопрос, а как оправдать, коммерчески оправдать существование этих тяжелых ракет, потому что, как вы понимаете, до Марса долететь – это не совсем коммерчески оправдываемая штука. И тогда его инженеры и сам Маск предложили абсолютно гениальное решение, что эти ракеты будут выводить на орбиту спутники, и эти спутники, вот, соответственно, будут предоставлять коммерческие услуги по Старлинку, и таким образом мы оправдаем коммерческие существования тяжелых ракет, которые нам нужны совсем, и вообще ракет, которые нам нужны совсем для другого. Ничего про никакой Пентагон, я не знаю, на что вы ссылаетесь, я не видела и так далее, судить здесь не могу, но могу сказать, что если это, как вы говорите, военная технология, разработанная Пентагоном, то у меня возникает вопрос, почему соответствующие российские службы не разработали соответствующую технологию и не передали ее какому-нибудь российскому предпринимателю, который тоже бы сделал вот такие тяжелые ракеты и вокруг поставил бы, и вокруг, соответственно, организовал бы соответствующую сеть спутников. Хорошо, Мне политические, кажется, да, в данном политические случае вы последствия. не просто не правы, а это очень важно. И вот наши слушатели должны понять, в чем сила американского предпринимательства и где Россия отстает принципиально. И вот если это отставание не будет преодолено, более того, устройство ума, которое связано с этим отставанием, не будет преодолено, то есть если будут ходить российские генералы и рассказывать, что Маск – это говно, это просто, знаете, вот это там чего-то в американском Роскосмосе придумали и по дружбе ему слили непонятно зачем,
что это отставание никогда не будет преодолено, и это будет концом России стратегически. Потому что обратите внимание на то, что на самом деле у Маска есть соперники. Эти соперники – это китайские компании. Это частные китайские компании, и мало кто обращает на это внимание, потому что сейчас иногда, значит, но в то время как Маск создает свою тяжелую ракету тоже очень быстро, мы просто видим, что буквально за последние несколько лет появилось чуть ли не полдюжины частных китайских компаний, которым тоже никакие китайские генералы ничего не сливают, которые запускают эти свои ракеты, и мы все, некоторые не очень умные люди, говорят, ха-ха-ха, вот частная китайская компания запустила очередную ракету, которая чуть ли не на Марс может лететь, тоже тяжелую, тоже, значит, вот супер-хэви, и она где-то летела чуть ли не над городом, мы видим, как она, кувыркаясь, падает. Вы, ребят, дурачки, вы ничего не понимаете. Она сейчас, кувыркаясь, падает. Послезавтра она будет точно так же, как сейчас китайские электрические автомобили, потому что у меня вот знакомые в Москве пересаживаются с мерседесов на на китайские электрические автомобили, и их водители говорят, мы больше никакого мерседеса сраного и никакого БМВ не сядем, потому что это другой век. То есть вот когда Сорокин говорил насчет Мерседеса настоящей китайской сборки, он почти обо всем угадал, кроме того, что это не Мерседес будет. Ну, тут же, смотрите, Вот. тут какой момент? Тут до первого ТО или первой аварии, когда нужно будет запчасти искать, это тоже уже все как бы проходили и знаем, потому что тут же проблема в Я чем? говорю то, что мне знакомые, скажем так, богатые предприниматели говорят. То есть те люди, которые Нет, так точно дело могут купить не могут Мерседес. купить. Не-не-не, смотрите, Могут, эти могут. ты не купишь эту запчасть к этому там новому BYD или какому-нибудь там другому китайскому электрическому аппарату. Не купишь, их нет, понимаете? То есть они прут вот этот вот на рынок, вот эти все крутые там тачки, да, действительно, но если первое что-то где-то, ты правда не купишь. То есть с этим уже сталкиваются люди. Поэтому тут тоже идет своеобразный перекос. Александр, Юлия, я о другом. Это вот очень важную вещь мы затронули. мы затронули крайне важную вещь, Она потому что супер, потому что эту Илон войну Маск нельзя выиграть на поле боя. потом, Она будет выиграна стратегически Россией или проиграна стратегически Россией, в зависимости от того, станет ли российская экономика суперэкономикой, ну, если не такой же, как китайская, то, по крайней мере, скажем, превосходящей европейскую. С учетом того, как Европа ведет себя самоубийственным образом, с учетом всей этой европейской бюрократии, у России есть этот шанс продемонстрировать, совершенно вполне реальный шанс продемонстрировать преимущество просвещенного авторитаризма перед охреневшей, воукнутой бюрократией. мгм. Но для того, чтобы Два реализовать этот слова шанс, нужен. не надо рассказывать про то, что, знаете, вот это военные американские слили маску. Надо делать, как китайцы. Не-не-не, смотрите, тут же никто не военные ему слили. Не так немножко это выглядит. Это технология, которая была отвергнута военными, военные нашли лучше. В общем, это все, скажем так, Так не нашли лучшего, тут нету ничего лучше. так мы не знаем о Нету том, что есть ничего лучше. лучше. Ну, нету где? В России и в Украине. Вот в этом плане да. Смотрите, тут же другой момент. Александр, можно? Это тоже очень важная вещь. Просто мы сейчас заговорили о суперважных вещах. И мы никогда не обсуждали. Помните историю с беспилотниками до начала этой войны? Помните, как выглядели беспилотники? Ну, свадебная, да. Нет, я не имею в виду не свадебные. Я имею в виду все эти американские предейторы и прочая вот Да. эта вот хрень. Оно летело за несколько миллионов долларов. Все очень сильно смеялись, потому что оно было со страшными наворотами. У нее было то, у него было это, у него было пятое, десятое, у него было какая-нибудь 4 ракеты Hellfire, и где-нибудь в Афганистане оно ракетой за 4 миллиона долларов поражало Ишака. Все показывали пальцем. И, между прочим, Россия, обратите внимание, она периодически пыталась разрабатывать похожий беспилотник, и всякий раз и деньги разлетались, и беспилотника не оказывалось, и Россия
На самом деле, если не считать разведывательных беспилотников, к этой войне пришла без беспилотников, хотя технология использовалась уже десятки лет американцами, и израильтян было, и многое чего было. Как только началась война, и стало ясно, что не дежуры, будь бы живы, что речь идет не об освоении бюджетов. Вдруг оказалось, что самый ходовой беспилотник это не вот эта вот супер навороченная фигня за несколько десятков, если не сотен миллионов долларов, который где-то там летает, и ракеты за 4 миллиона что-то поражает. А это хреновина, которая стоит $500, а просто на самом деле ничего на ней нет, она просто пролетает за 5 километров, с этого все начиналось, и роняет куда-то гранату, которую прикрутили проволокой. И вдруг тут пошло, что называется, низовое народное творчество. И вдруг тут оказался ужасно удачной моделью беспилотника, кто бы мог подумать, иранский шахед, который был дешевый, сердитый и примитивный вот первоначально, да, как просто летающий валенок. Это был летающий поезд шахеда, слепой и глухой. Он быстро стал усовершенствоваться. И сейчас мы видим, что, допустим, российский шахед, российская герань, он просто в десятки, если не сотни раз эффективнее этого несчастного предатора, который... И вдруг мы поняли, что вся технология вот этих дорогих беспилотников, американских, была технология освоения бабла. У нас тут есть супердорогая штука в единичном экземпляре, но как бы Да, логика она не понятна. бьется. Смотрите, но я Это должен к вопросу о опять, бюрократиях значит, и что два делает момента частная важных, инициатива. которые Частная нужно... инициатива, она просто Нет, прогрызает все. смотрите, а я вам аргументом на аргумент. Знаете, чем Украина стреляла и от чего украинские беспилотники имеют точку старта? Ровно потому, что так посчастливилось, что после распада Советского Союза КБ и разработки, и техника оставались по большей части в Украине. Больше бумажек, в общем, было в Украине. Хотя в России то же самое все это было, и там тоже пошли по этому пути в разработке своих беспилотников. Просто мы говорим о разных типах и разных целях. Это советские стрижи, Юлия. Советские беспилотники, которые применялись и которые показали. Вот сейчас выходит у нас эксперт военный, у нас имеется в виду в украинском медиапространстве, украинский такой весь, военный, вылетела фамилия с головы. Ну, в общем, не хочу рыться, вспоминать. Говорит, а раньше вот, смотрите, как поражали, 75% поражений было украинскими беспилотниками, а сейчас 10, вот этими дальнобойными. Почему? Стрижай, ну, то есть... На основе, да, на основе стрижей, и вот и дальше, и дальше, и дальше. То есть никто ничего не мог поделать. Но это советская разработка, поэтому тут Там опять... было, оставалось 3,5 на ходу, из них выкинули камеру, парашют и набили взрывчаткой. Понимаете, в чем дело? Мы с вами, как бы тут, это такой вечный спор, это как вот философский, да, частная инициатива, централизованная история, там, да, государство или частная идея. Тут это даже не идеологический спор. Я хочу, смотрите, мы как всегда, друзья, всем большое спасибо, что оставляете вопросы, комментарии, как бы, как всегда, заболтались. Но я ж вас о главном не Да, спросил. заболтались, нам надо, да. Ну. Я же о главном вас не спросил о главном. Поэтому давайте хотя бы там в сжатом варианте, ну как-то дайте свою оценку. Так а что с Эпштейном? Перевернет планету? Или ничего не произойдет? Первые звоночки полетели об отставках крупных из Британии. Поскандалили люто там в палате со Стармером, говорят, он там назначил посла, посол там замазан, а он его быстро убрал, в США имеется в виду. А потом раз там предложение другое, а то тоже там. И, короче, все начинается, собственно, с того, что, ну, вот эта гниль везде лезет, а все резко начали как бы... Это тема номер один в мире до сих пор, потому что фотографии, там разные люди Естественно, фигурируют. клубничка. Да. И каждый может, каждый ненавистник тех, кто богатые, там, тех, кто богатые и сильные, может сейчас в меру своей собственной испорченности рассуждать о съеденных детишках, которых, заметим, никаких не было, никто никаких детишек не ел. Я напомню, что рассказ о съеденных детишках содержится для неокрепших умов, он содержится в
отчете ФБР, там, там, есть такая у ФБР отчет, если тебе пришел человек и говорит, что совершено преступление, а ты должен его зарегистрировать. И вот когда была еще, поскольку истерика вокруг Эпштейна продолжается довольно долго, то там как раз был момент, когда к ФБР пришел человек и сказал: я был на яхте, где был Джордж Буш, где был Эпштейн и где был Клинтон. И они у меня на глазах, они меня, во-первых, зверски изнасиловали, я был под тяжелыми наркотиками, во-вторых, они на глазах моих ели детей, они разрезали, вынимали у них кишки, из этих кишков ели какашки. Ну, не знаю, зачем они этим занимались. И вот этот человек это все рассказал. Он также прибавил, что его, вы будете смеяться, тоже съели. То есть он сказал, что ему надрезали пяточки каким-то там специальным серповидным ритуальным ножом. Его попросили показать пяточки. Пяточки оказались целенькие. Стали проверять, выяснилось, что и яхты этой тогда не было и так далее. И этот человек с очень тяжелой историей, то есть он уже давно ходил и рассказывал подобные истории. Не помню, похищали его инопланетяне или нет, но, в общем, перед этим его папа собственный ел, перед этим его инопланетяне ели. То есть вот как раз это очень характерный пример того, как если не фильтровать информацию, рождаются фобии, рождается охота на ведьм, потому что если спрос есть на такого рода информацию, то приходит человек и говорит, там, я не знаю, там, Петя колдун. И несмотря на попытки властей сказать, что, знаете, нету вроде никаких доказательств, что Петя колдун, толпа начинает кричать: хотим сжечь Петю, а если ты Не против... Петя, а Андрей Не... Борисович. Нет, ну это не про это. А толпа начинает кричать, что, значит, вот надо кого-то сжечь. А если люди пытаются возражать, то ему говорят: да ты ведьм покрываешь, ты колдунов покрываешь, ты людей покрываешь, которые едят человеческих младенцев. Значит, я здесь буду, если можно, не политкорректной, Мгм. и скажу следующее. Во-первых, я думаю, что никто не читал, и в том числе я, вот всего этого массива, там несколько миллионов всех этой переписки выкинуто. И это очень большое испытание для неокрепших умов, потому что вместо этого люди читают какой-то пересказ в Твиттере, а в Твиттере можно чего угодно пересказать. Это вот эффект не сломанного телефона, а сломанного Твиттера, который я, например, сейчас проанализировала. Я вижу очень м, любопытный поведенческий слом, когда общество, прежде всего западное общество, американское, от модели, когда было все позволено, и модели, существовавшей после сексуальной революции, которая, конечно, предполагала в том числе, что девушка, причем в достаточно раннем возрасте, может делать со своим телом что угодно. И, естественно, этим пользовались богатые знаменитые люди, у которых как-то их мужской угорь любит заплывать во все дырки. Да? Вот есть такие люди, которым не имется. Вот эти вот всюду эту штуку хотят пристроить. Такие казановы. Это биологическое поведение, характерное для человеческих самцов во многих обществах. Из-за этого гаремы происходили, из-за этого императорские серали происходили. И обратите внимание, что вот людей, которые попадали, женщин, которые попадали в гаремы, мне очень жалко, потому что из них выбраться было нельзя. И эта девушка делала не по своей воле. И когда где-нибудь в исламской стране до сих пор девушку отдают замуж в 6 или в 9 лет, это происходит не по ее воле. Или там где-нибудь в Афганистане мальчик Бача-Бази, да, его тоже продают. Это происходит точно не по его воле. А все-таки эти девушки, даже несмотря на то, что некоторым из них было действительно по 14 лет, они даже к моменту вот этих 14 лет, скажем так, имели весьма бурное боевое прошлое. Так вот. И вот была вот эта вот картина, где можно было все. Она явилась естественным следствием сексуальной революции. А потом, после МeToo и даже еще до МeToo, общество вдруг качнулось в другую сторону, которую я тоже не очень понимаю, потому что если посмотреть на то, что, например, говорят нам левые, то получается, что ребенок в 12, в 10 и даже в 5 лет может менять свой пол. Что, согласитесь, ну, необратимые вещи, которые действительно приводят к очень страшным последствиям. Да, вот если он выбирает, скажем, химическую кастрацию. Это необратимая вещь. Но потом оказывается, если оказывается, что, скажем, вот
Вот конкретно одна из конкретных обвинительниц Эпштейна – это девушка, которую зовут Виргиния Джеффре. Она была первоначально главной обвинительницей. Она долго рассказывала, какие ужасные вещи с ней происходили, и она рассказывала, что когда ей было 17, обратите внимание, 17, ее страшные вещи с ней произошли, ее погрузили на частный самолет, ее привезли в Лондон. Там просто совершенно ужасная вещь. Она ходила по магазинам дорогим, где она покупала всякие шмотки. Как-то вы с ноткой зависти об этом говорите сейчас. Нет, Прям звучат я такие говорю просто с легкие ужасом. Я такие. говорю просто с ужасом. Представьте, как бедная девушка мучилась. Она после этого, девушка с очень стрёмным прошлым, она говорила, что ее собственный отец насиловал ее с 7 лет, она постоянно убегала из дома, и, убегая из дома, вынуждена была оказывать сексуальные услуги разным встречным и поперечным. Но к этим встречным и поперечным у нее нет претензий. У нее есть претензии к Джеффри Эпштейну, которого она встретила, как она говорила, в 15 лет, но потом оказалось, что это было в 16. Не такая большая разница, но все-таки заметим, что она под Эффи Дэвидом, вот под присягой сказала, что ей было 15 лет, потом выяснилось, что ей было 16 и там без месяца 17. Но неважно. В общем, этот страшный Эпштейн ее, как вы понимаете, соблазнил, развратил и изнасиловал. А после этого вот они в том числе полетели в Лондон. После этого они пошли вот в этот клуб, куда бы ее никогда не пустили, надо сказать, ну, если бы она не была с этим ужасным человеком. Я понимаю, что это ей доставило страшные муки. А потом она переспала с принцем Эндрю. Ей за это дали $15 000. Это просто, конечно, это перевернуло всю ее жизнь. Тут это и разбило всю ее жизнь. Не то, что папа, не то, что она убежала из дома, а вот именно это. А потом вы не можете себе представить, что была деталь, которая переполнила ее чашу терпения. Вот вы все это не читали, а я это еще тогда читала, потому что мне стало интересно, в чем собака-то зарыта. Она сказала, что Эпштейн и вот эта вот мадам Максвелл, Гислейн Максвелл, они хотели ее использовать в качестве суррогатной матери для ребенка, чтобы она выносила их ребенка, и обещали платить за это 200 000 в месяц. И такого чудовищного надругательства бедная Виргиния Джеффри не смогла перенести. Она убежала, и вот потом она выступала, соответственно, одним из главных свидетелей против Эпштейна. Сразу скажу, что это была не самая молодая девушка, с которой Эпштейн спал, что там есть просто обвинительница 14 лет. Да, чтобы просто мне не говорили, что я настаиваю, что Виргиния Джеффри было в 16, и это какой-то такой big deal. То есть там есть очень молодые девушки, моложе 14 никого нету. Но как бы вам это сказать? Вот изумление вот этой вот публики неовикторианской, что, оказывается, некоторые богатые мужчины не могут держать своего угря при себе. И вот просто лезут во всякую дырку и во все, что шевелится. Кстати, обратите внимание, все были все женского пола. По нынешним временам уже, можно сказать, достижение. Я просто не знаю, что сказать этим прекрасным людям, какие еще удивительные условия их, удивительные открытия их ждут в жизни. Ну, прежде всего, детей находят не в капусте. И еще, конечно, должна сказать, что очень интересно, что вот эту свою личную психологическую особенность, просто мужик был, конечно, помешан на сексе, и помешан на сексе у молоденьких. Еще раз, не все у него были 14 лет, не все у него были 15 лет. Я напоминаю нашим слушателям, что вот вы знаете, кому он оставил свое состояние-то? Он оставил свое состояние белорусской девушке, с которой он познакомился, когда ей было 21 год, 10 лет назад. Соответственно, все эти 10 лет назад они были вместе. Но насколько для Эпштейна вообще возможно было быть вместе? Потому что, как я понимаю, что человек там, бегал по ресторациям со страшной силой, вне зависимости от того, что у него было дома на ужин. И он оставил ей все свои вот эти вот 600 миллионов. Кстати, не так уж много по рамках миллиардеров. Ну, мужик явно думал очень часто вот этим своим угрём вместо того, чтобы думать головой, хотя у него голова была хорошая. Соответственно, это белорусская девушка, которая приехала в США, понятно, что делать. Формально она должна была работать зубным врачом. Кстати, там есть несколько вот таких вот историй, совершенно для меня удивительных. Например,
была, вернее, есть датская кронпринцесса Мette Марит, девушка, которая состояла с Эпштейном, видимо, в близких отношениях и так хорошо от него научилась всем этим делам, что соблазнила целого датского кронпринца. Так вот, даже после того, как она стала кронпринцессой, то есть будущей королевой, ну, если, конечно, станет, потому что там с ней разные скандалы, она продолжала переписываться с Эпштейном, он был ее любимым конфидантом, она там обсуждала с ним разные удивительные вещи, типа, что повесить в спальне ее внебрачного первого сына и так далее, так далее. То есть вот она не питала, видимо, к Эпштейну никаких отрицательных чувств, она не считала, что он ее абьюзил и так далее. Но, конечно, самое удивительное во всей этой истории, что вот эту свою психическую и сексуальную особенность господин Эпштейн, в отличие, кстати, от османских султанов, использовал также для нетворкинга и вот для построения этой системы связей, в которой он сумел залучить самых неожиданных людей. Один из них, например, был бывший премьер-министр Норвегии, тот самый человек, который вручал награду мира Бараку Обаме. Другой был крайне левый израильский премьер. Были также, очень странно выглядит поведение Билла Клинтона, который больше всех использовал частный самолет Эпштейна, хотя, надо сказать, не для полетов на остров. Вот это надо заметить, что Билл Клинтон летал на этом частном самолете по каким-то другим делам. Также Билл Гейтс, который сразу заметим, вот вся история про трипер, который якобы подхватил Билл Гейтс, она очень недостоверная, потому что она содержится в письмах, которые Эпштейн писал сам себе. Когда они с Билл Гейтсом на что-то поссорились, то Эпштейн стал писать эти странные письма, что рождает некоторые вопросы в его психической уравновешенности. И вот что Билл Гейтс подхватил трипер и просил у Эпштейна вылечить тайно его жену от трипера, это выглядит очень сомнительно, учитывая провинанс всей истории. Вот что Билл Гейтс действительно как-то себя странно вел, это похоже, из того, что мы знаем. Мы также видим, что Трамп был абсолютно не при делах, да, они просто поссорились с Эпштейном, видимо, потому что тот слишком назойливо предъявлял свои услуги. Маск был тоже не при делах, хотя однажды как-то хотел прилететь на остров со своей женой, даже прямо очень хотел, то есть он говорил, я хочу оттопыриться, значит, я вот тут работал над ракетами, мне надо оттопыриться, но, в общем, в итоге так и не прилетел. Ракеты все-таки оказались более интересными. Вот, сказать, понимаете, Да. все это очень любопытно с точки зрения человеческой природы. Ну так Я бы сказала. природа-то понятно. Политические последствия. Вот же, понимаете, в чем вопрос. Вот же в чем момент. Все стыдливо уходят в отставку, говорят, мы уходим, чтобы не порочить честь мундира с должностей советников там, и так далее, понимаете? Это такой длинный шлейф вот этой истории. И уже не важно, сколько там правда. Ели, не ели, Так вот это меня беспокоит. закапывали, не закапывали в гольф-поле, понимаете, или там где-нибудь на лужайке. Тут сам факт, это уже как явление. Однако тут два момента. Первый. Все контролирует Министерство юстиции США. То есть этот выход или этот акт исключительно под контролем американской текущей администрации. Текущей. Это очень интересно и очень-очень важно. Поэтому, наверное, как турбулентности внутри Америки это вряд ли приведет. Тут вообще очень интересно. Если так смотреть на Британию, да, тут если смотреть непосредственно на то, что происходит с другими политиками, тут как бы это не такая межконтинентальная бомба, понимаете, которая полетела, репутационная по левым глобалистам. Вот о чем интересно порассуждать. Значит, друзья... Смотрите, Александр, тут я тоже должна парочку вещей сказать. Во-первых, я думаю, что это бомба, то есть процесс, цепная реакция, контроль над которой вышла из-под контроля тех, кто ее начинал. В частности, того же самого Трампа, который очень долго рассказывал о файлах Эпштейна, надеясь, что там что-то про демократов.
и который просто уже не мог сдержать процесс, когда его собственная база стала оборачиваться против него и кричать: где файлы Эпштейна, мы хотим посмотреть, как ели детей. Там принят специальный закон об их обнародовании, и я думаю, что просто никто внутри Америки не пойдет на то, чтобы с чего-то скрывать, потому что вот в такой взрывоопасной ситуации тебя поймают за хвост, что ты что-то скрыл, и мало не покажется. Тут никто никого выручать не будет. Это, кстати, американская политическая культура, в отличие, между прочим, от российской, где все всех покрывают, и украинской тоже. А если что, бросать всех волкам и спасаться самому со словами «я в этом не участвовал» и так далее. Да. Как Значит, раз давайте меня подведем больше... итоги Нет, нашего это важный, сегодняшнего опроса. важный момент. Смотрите, Меня много важных очень... вопросов, и Хорошо. мы вот уже, знаете, пролетели вопросы наших зрителей, которые как бы самые важные, но они сегодня Да, у пролетают нас как не так фанера, много времени как фанера остается. над Да. Парижем, понимаете. Значит, как вы оцениваете новый раунд переговоров в Абу-Даби? 3% рады, максимально возможный итог, ну, в общем, максимум выжили. 11% довольны, ничего другого не ждали. 18% разочарованы, ждали большего. И 68% теперь все ясно. Все будет решать поле боя. Прокомментируйте, пожалуйста, этот результат. И чтобы точку поставить в нашем сегодняшнем эфире, Юлия, вот есть свежее заявление Трампа. Сегодня у него молитвенный завтрак. Да? Он сегодня принимал разных гостей из Украины, прям там тоже паломничество, очередь, депутаты выстроились, там $10 тысяч благотворительные платиши. Ну, такая стандартная практика. Говорит Трамп, что мы как никогда близки, как никогда к завершению войны. Вот прям вот-вот-вот уже прям рядышком. Почти добились этого. Почти добились окончания войны. Сколько мы этих заявлений уже слышали и от Трампа, и от Зеленского, и от... В общем, просто можно вбить в поисковик, и по-моему, эта пурга нам все баки запорошит. А Да, чё ж не сказать-то? ну, пурга, знаете, ну, все-таки надежда-то должна умирать последней, да? Даже в этой пурге. Юлия Нет, я Латынина. думаю, что есть две очень опасные вещи. Одна называется надежда, когда тебе говорят, там, завтра все это кончится, послезавтра все это кончится, вот-вот-вот победа за углом. За углом не победа, а аптека. Так и никто не А говорит о победе. вторая... Подождите, о Нет, какой победе вы говорите? а вторая... Прекращение войны, хорошо. А вторая – это вот сведение все к эмоциям, когда, например, пусть очень жестокая, но как та же самая бомбардировка Киева, начинается крик, что это геноцид, начинается крик, что это военное преступление и так далее, и так далее. И на наших эмоциях играют, на наших сочувствии играют, потому что невозможно, ну, как любой нормальный человек, когда ты видишь у кого-то погас свет, и он, простите, сидит в кромешном холоде без света и тьмы, и это бабушка, которая не может забраться на 18 этаж, любой нормальный человек, единственное, что он может сочувствовать, где бы это ни чувствовать, он может там, бесконечное сочувствие. Но дальше наше бесконечное сочувствие начинают эксплуатировать политические мошенники, чтобы добиться своих целей. Вот это плохо. И вот это две главных вещи, которые мы в этой войне Да, очень друзья, часто... обязуемся в следующий раз все ваши вопросы, так сказать, озвучить, все на них ответим. Юлия Эпштейн Латынина. виноват. Эпштейн, именно он, да. Эпштейн и чуть-чуть Маск, да. Эпштейн и немножко Маск. Юлия Латынина была моей собеседницей сегодня. Юлия, спасибо большое за время и мысли. Александр, вам спасибо. Друзья, берегите себя.